Отставной военный теряет покой в своей крепости воспоминаний, когда сын решает продать его квартиру. Трогательная история о предательстве близких, борьбе за свой дом и нелегком пути к прощению. Перед тем, как начать рассказ, прошу тебя подписаться на канал, чтобы не пропускать новые истории. Михаил Сергеевич, мужчина 75 лет, отставной военный, жил по строгому уставу, который выработал за долгие годы службы. Каждое утро начиналось с зарядки, пусть и не такой интенсивной, как в молодости, но неизменной. Затем завтрак, чтение газеты, прогулка по двору. Его двухкомнатная квартира, расположенная в престижном районе большого города, была для него не просто жильем, а настоящей крепостью, возведенной из воспоминаний. Здесь каждая вещь, каждая пылинка хранила частичку его жизни, его памяти, его любви. 5 лет назад он потерял жену, Елену. Это был тяжелейший удар, который выбил его из привычной колеи. Он, человек, привыкший к порядку и ясности, вдруг оказался в вихре скорби и одиночества. Елена была его опорой, его спутником на протяжении полувека, его тихой гаванью. После ее ухода квартира, прежде наполненная ее смехом и заботой, словно опустела, стала слишком просторной и молчаливой. Он часто сидел в ее кресле, перебирал старые фотографии, вспоминая их молодость, их общую жизнь. Их единственный сын, Алексей, 50 лет, был водителем-дальнобойщиком. Его работа подразумевала частые и долгие отъезды. Алексей был человеком практичным, немногословным, но Михаил Сергеевич всегда чувствовал его любовь и заботу, хоть и выражались они по-мужски, сдержанно. Они не часто виделись, но каждый их разговор, каждый визит сына был для Михаила Сергеевича праздником. Алексей звонил, справлялся о здоровье, иногда привозил гостинцы. У Алексея была взрослая дочь, Катя, 25 лет. Внучка была для Михаила Сергеевича особым светом. Катя училась в университете, была студенткой, но находила время и для деда. Она часто приезжала к нему в гости, помогала по хозяйству, приносила свежие новости из мира молодежи, который был так далек от его привычной рутины. С ней он мог говорить обо всем, и ее звонкий смех наполнял квартиру живым теплом. Они были очень привязаны друг к другу, и эти моменты общения были для Михаила Сергеевича бесценны. Катя была единственной, кто еще наполнял его дом той живой энергией, которая так остро ощущалась после ухода Елены. Михаил Сергеевич был доволен своей жизнью. У него была своя крепость, свои воспоминания, своя внучка. Он мог сам себя обслуживать, готовить, ходить за покупками. Его пенсия, пусть и не огромная, позволяла ему жить достойно. Он наслаждался тишиной, покоем, чтением книг и редкими встречами с немногочисленными друзьями. Он и представить не мог, что эта размеренная жизнь скоро изменится, и что эта крепость, которую он так бережно хранил, окажется под угрозой. Он был уверен в незыблемости своего мира, не подозревая, что над ним сгущаются тучи. Однажды, когда Михаил Сергеевич, как обычно, читал утреннюю газету, раздался звонок в дверь. На пороге стоял его сын Алексей, но не один. Рядом с ним была незнакомая молодая женщина, лет 40, с ярким макияжем и явно нервным выражением лица. «Здравствуй, отец», — сказал Алексей, слегка неловко улыбаясь. «Познакомься, это Марина. Моя жена». Михаил Сергеевич был удивлен. Алексей не упоминал о том, что снова женился. Он, конечно, догадывался, что у сына может быть кто-то сюрприз. Он протянул руку Марине, та вяло пожала ее. В ее глазах не было ни теплоты, ни заинтересованности. «Проходите, проходите», — пригласил Михаил Сергеевич, стараясь выглядеть гостеприимным, хотя внутри него зародилось какое-то смутное беспокойство. Они прошли в гостиную. Марина сразу же начала осматриваться, ее взгляд скользил по старинной мебели, по стенам, по книжным полкам, словно оценивая что-то.
В ее взгляде не было восхищения, скорее холодный расчет. «Ну что же, квартирка у вас, конечно, в хорошем районе», — проронила Марина, отвернувшись от картины на стене. «Правда, требует ремонта. И эта мебель совсем устарела». Михаил Сергеевич почувствовал укол. Ему нравилась его мебель, она была частью его жизни. «Это не просто мебель, Марина», — спокойно сказал он. «Это семейные реликвии. Им уже больше полувека». Марина лишь пожала плечами. «Ну кому как», — отрезала она. «Сейчас другие тенденции». Алексей сидел молча, избегая взгляда отца. Он, кажется, чувствовал неловкость, но ничего не говорил. Михаил Сергеевич попытался завести разговор о делах сына, о его новой работе, но Марина постоянно перебивала, переводя разговор на бытовые темы, на стоимость недвижимости в городе, на то, как выросли цены и как трудно сейчас молодым. «А у нас тут, вы знаете, скоро школа хорошая открывается. И садик», — вдруг произнесла Марина. «И район такой перспективный. Просто золотое дно, а не квартира». Михаил Сергеевич почувствовал, как сердце его сжалось. Он знал, что в этом районе действительно планируется активная застройка, что цены на жилье будут расти. Но он никогда не думал об этом в контексте своей квартиры. Для него это был дом, а не инвестиция. Вскоре Алексей и Марина уехали. Михаил Сергеевич остался один в своей крепости. Его беспокойство усилилось. В словах Марины, в ее взгляде, в ее поведении он почувствовал скрытую угрозу. Ему показалось, что эта женщина что-то затевает, и это что-то напрямую связано с его домом. Он попытался отмахнуться от этих мыслей, списав их на старость и подозрительность. Но неприятный осадок остался. Тишина в квартире стала еще более давящей, а каждый шорох казался предвестником чего-то недоброго. Визиты Алексея с Мариной стали более частыми, и с каждым разом Михаил Сергеевич чувствовал, как сгущается атмосфера. Марина продолжала свои осмотры, теперь уже более детальные. Она могла пройтись по комнатам, прикоснуться к старинному буфету или рассмотреть картины на стенах, сопровождая это комментариями, а здесь бы хорошо смотрелась другая планировка. А это окно можно расширить. Ее слова, казалось, были невинными, но в них слышался скрытый смысл, который Михаил Сергеевич, человек с острым умом, не мог не уловить. Она начала настойчиво расспрашивать о документах на квартиру, о том, кто в ней прописан, когда она была куплена. «Ну, просто для общего развития», — говорила она, улыбаясь слишком уж широко. «Мне же интересно, как здесь все устроено». Михаил Сергеевич, по привычке доверяя сыну, показывал ей документы, объяснял. Он не видел в этом ничего плохого. Затем Марина начала мягко, но настойчиво подводить разговор к теме переезда Алексея. «Вы же знаете, Алексей часто в отъездах», — говорила она за чаем. «Ему нужна стабильность, а мне, чтобы он был рядом. И у нас там, в другом городе, работа подходящая нашлась, и школа для нашего младшего, который скоро пойдет в 1 класс». Михаил Сергеевич слушал и кивал. Он понимал, что сыну нужно устраивать свою жизнь. Но затем следовали намеки, которые били прямо в цель. «Вот только нам, конечно, нужно будет продать нашу квартиру здесь, чтобы купить там», продолжала Марина, бросая взгляд на Алексея, который сидел молча, как в рот воды набрал. «А там, вы понимаете, жилье дороже. Нам бы очень пригодились дополнительные средства. Например, от продажи этой квартиры». Михаил Сергеевич чувствовал, как напрягается внутри. Он пытался сохранить спокойствие. «Но это же мой дом, Марина. Я здесь всю жизнь прожил». «Конечно, конечно, Михаил Сергеевич», — восклицала Марина, тут же меняя тон на более угодливый. «Мы же не говорим, что вы на улице останетесь». «Что вы?» «Мы думали, что вы могли бы переехать к Кате. Она же молодая, ей несложно за вами присмотреть».
и вы не будете так одиноки». Эти слова ранили Михаила Сергеевича. Он прекрасно знал, что Катя живет в крошечной однокомнатной квартире, и ему там просто негде будет развернуться. К тому же он не хотел быть обузой для внучки, которая и так изо всех сил старалась совмещать учебу и подработки. Он всегда гордился своей независимостью. Он пытался возражать. «Я не хочу быть обузой для Кати. И мне здесь хорошо. Я привык к своему укладу». Но Марина была настойчива. «Что вы, какая обуза? Она же вас любит. И потом, она сама скоро будет работать, ей несложно будет о вас позаботиться. А вы сможете быть под присмотром, не будете так беспокоиться о своем здоровье. Это же так удобно, когда родные рядом». Алексей, как правило, молчал во время этих разговоров, его взгляд блуждал по комнате, избегая взгляда отца. Но иногда, когда Марина замолкала, он вставлял фразу, которая добивала Михаила Сергеевича окончательно. «Отец, ну подумай. Марине действительно трудно одной там справляться. А ты же всегда говорил, что семья — это главное». Каждый такой разговор оставлял после себя горький осадок. Михаил Сергеевич чувствовал, как кольцо вокруг него сжимается. Его крепость, казалось, давала трещины. Он не мог поверить, что его собственный сын, пусть и под влиянием новой жены, способен на такое. Он был растерян, не знал, как сопротивляться этому давлению, которое нарастало с каждым днем, превращая его некогда спокойную жизнь в постоянный источник тревоги. Михаил Сергеевич не мог держать все это в себе. Он чувствовал себя загнанным в угол, и единственным человеком, с кем он мог поделиться своей тревогой, была его внучка Катя. Он позвонил ей и попросил приехать. Катя приехала быстро, ее глаза светились любопытством и заботой. «Дедушка, что-то случилось? Ты какой-то грустный». Михаил Сергеевич тяжело вздохнул. Он рассказал ей обо всем, о визитах Алексея и Марины, о ее расспросах, о настойчивых намеках на его переезд в ее квартиру. Катя слушала его внимательно, ее лицо становилось все серьезнее. «Они хотят, чтобы я переехал к тебе, Катюша», — сказал Михаил Сергеевич, глядя на внучку с надеждой и некоторой опаской. «Они говорят, что тебе несложно будет за мной присмотреть, а моя квартира им нужна». Катя побледнела. Она посмотрела на деда с искренним сочувствием. «Дедушка, но это же твоя квартира. И как же я? Моя однушка совсем маленькая. Мы же там просто не поместимся. У меня и так одна комната, где я учусь, сплю и все делаю». Михаил Сергеевич кивнул. «Я понимаю, доченька. Я поэтому и не хочу тебя обременять. Но они так настаивают». Катя задумалась. Папа всегда был немного под влиянием своих женщин. Но чтобы так выгонять собственного отца из дома. Ее голос дрогнул от негодования. «Дедушка, ты не должен соглашаться. Это твой дом. Я что-нибудь придумаю, обещаю. Только не соглашайся». Михаил Сергеевич почувствовал облегчение. Катя, как всегда, оказалась на его стороне. Ее слова придали ему сил, хотя и не развеяли всех опасений. Он рассказал ей о Марине, о ее холодном взгляде, о ее расчетах. Катя согласилась, что Марина производит странное впечатление. «Дедушка, ты будь осторожен. Они, кажется, настроены серьезно», — предупредила Катя. «Может, мне поговорить с папой? Или с Мариной?» Михаил Сергеевич покачал головой. «Нет, Катюша. Не нужно. Не хочу, чтобы вы ссорились. Просто будь рядом, и этого достаточно». Катя обняла его крепко. «Я всегда буду рядом, дедушка. Ты только не волнуйся. Мы что-нибудь придумаем». После отъезда Кати Михаилу Сергеевичу стало немного легче. Но предчувствие беды не отступало. Он понимал, что его ждет непростая борьба. Ему было жаль Катю, которая, казалось, оказалась между двух огней. И ему было невыносимо думать о том,
что его собственный сын, его плоть и кровь, может так хладнокровно выставить его из дома. Его крепость, казалось, была обречена. Напряжение в доме Михаила Сергеевича нарастало с каждым днем. Звонки от Алексея и Марины становились все настойчивее, их интонации все более требовательными. Они перестали притворяться и перешли к открытому давлению. Марина звонила почти каждый день, и ее голос звучал холодно и непреклонно. «Михаил Сергеевич, мы ждем вашего решения», — говорила она. «Мы нашли покупателя на вашу квартиру. Он готов заплатить хорошую цену. Нужно действовать быстро». Михаил Сергеевич пытался оттянуть время, ссылаясь на плохое самочувствие, на необходимость подумать. Но Марина не уступала. «Вы же понимаете, что цены на недвижимость очень волатильны. Завтра может быть поздно. Алексей очень переживает. Он хочет, чтобы вы были в безопасности и под присмотром. Вы же не хотите ему проблем создать». Однажды вечером Алексей приехал один. Он был необычайно серьезен, его лицо было бледным. Он сел напротив отца, избегая его взгляда. «Отец, мы должны поговорить серьезно», — начал Алексей, его голос был низким. «Марина права. Мне нужно продать квартиру здесь. А другого жилья у меня пока нет. И мы не можем позволить себе жить на съемной. А ты уже не молод. Тебе нужен присмотр. И Катя будет рада тебя видеть. Это же твоя внучка». Михаил Сергеевич почувствовал, как сердце его сжимается от боли. «Алексей, ты же понимаешь, что мне там негде будет развернуться? У Кати одна комната. И я не хочу быть для нее обузой. Я могу сам о себе позаботиться». «Отец, не упрямься», — в голосе Алексея появилось раздражение. «Это единственный выход. Нам нужно двигаться дальше. У нас новая семья, новые обязательства. А ты цепляешься за прошлое. За эти стены. Это не просто стены, сын. Это мой дом. Моя жизнь. Твоя мать здесь жила, умерла. Ты забыл?» Михаил Сергеевич не мог сдержать дрожи в голосе. «Как ты можешь так говорить? Выставить меня из моего собственного дома?» Алексей поднял на него глаза, и в них не было ни сочувствия, ни вины, только холодная решимость. «Отец, это не выставляние. Это просто рациональное решение. Для блага всех. Если ты не согласишься, то я не знаю, что мы будем делать. Мне придется брать кредит, а это очень тяжело. И это скажется на всей семье». Это был ультиматум. Михаил Сергеевич понял, что дальнейшее сопротивление бесполезно. Его сын, его плоть и кровь, использовал его чувство вины, его любовь к семье, чтобы добиться своего. Он был раздавлен. Он чувствовал себя преданным, брошенным. Его крепость пала, и пала от рук того, кого он любил больше всего на свете. Он понимал, что проиграл эту битву. Слова застряли у него в горле. Он просто кивнул, соглашаясь. Алексей тут же засуетился, начал что-то говорить о документах, о сроках. Но Михаил Сергеевич его уже не слышал. Он просто сидел, подавленный, сломленный. Подготовка к переезду была для Михаила Сергеевича невыносимой пыткой. Алексей и Марина взяли все в свои руки. Они наняли людей, которые быстро и бесцеремонно паковали вещи, не обращая внимания на его просьбы и замечания. Каждый предмет, который они заворачивали в бумагу и укладывали в коробки, словно отрывал от него кусок души. Он смотрел, как исчезают книги из его библиотеки, как разбирается его рабочий стол, где он провел столько часов, как снимаются картины со стен, оставляя пустые, голые пятна. «Михаил Сергеевич, это все старье», — говорила Марина, держа в руках старинную вазу, которую ему подарила Елена на юбилей. «Зачем вам столько хлама? В однушке не будет места. Выбросим это». «Нет», — вскрикнул Михаил Сергеевич, отнимая вазу. «Это не хлам,
Это память. Это моя жизнь. Марина лишь закатила глаза, но вазу оставила. Она была нацелена на главное, на быстрое освобождение квартиры. Она постоянно говорила о чистоте, минимализме, о том, как хорошо будет жить налегке. Но для Михаила Сергеевича это было не налегке, а пусто. Алексей, как обычно, старался избегать прямого контакта с отцом. Он давал указания грузчикам, подписывал бумаги, но не смотрел ему в глаза. Михаил Сергеевич пытался с ним поговорить, но сын отвечал односложно, торопился, ссылаясь на занятость. «Отец, ну что ты? Мы же о тебе заботимся. Тебе будет лучше у Кати. Не унывай». Но в его голосе не было искренности. День переезда был солнечным, но для Михаила Сергеевича он был самым мрачным в его жизни. Когда все вещи были вынесены, он в последний раз обошел свою пустую квартиру. Голые стены, следы от мебели, исчезнувший запах дома — все это давило на него невыносимо. Он прикоснулся к дверному косяку, где когда-то они с Еленой отмечали рост Алексея, а потом и Кати. Воспоминания нахлынули, обрушились на него как лавина. Он вышел из квартиры, закрыв за собой дверь, и почувствовал себя опустошенным. Его крепость пала. Он потерял не просто квадратные метры, а целую эпоху своей жизни. Он сел в такси, которое повезло его к Кате. На душе было пусто и холодно. Он оглянулся на свой дом, и слезы навернулись на глаза. Он знал, что никогда больше не вернется сюда, что эта страница его жизни навсегда перевернута. Он был как дерево, вырванное с корнем из родной земли. Однокомнатная квартира Кати была уютной, но очень маленькой. Ее единственная комната служила и спальней, и кабинетом, и гостиной. Теперь в ней появился еще и Михаил Сергеевич со своим немногочисленным скарбом. Его небольшие сумки и коробки заняли почти все свободное пространство, создавая ощущение тесноты и беспорядка. Катя, конечно, старалась изо всех сил. Она уступила деду свою кровать, а сама спала на раскладном кресле. Она готовила, убиралась, старалась окружить его заботой и вниманием. Но Михаил Сергеевич чувствовал себя не в своей тарелке. Он, человек, привыкший к простору, к своей уединенной жизни, теперь оказался в тесных рамках, где каждый его шаг был виден, каждое движение слышно. Ему не хватало уединения. Ему не хватало его кресла, его библиотеки, его привычного распорядка дня. Он постоянно чувствовал себя обузой для Кати, хотя она ни словом не намекала на это. Он видел, как ей неудобно, как она старается ради него. Его беспокоили ее финансы, ведь теперь ей приходилось тратиться и на него. Он чувствовал вину за то, что отягощает ее жизнь. Вечера были особенно трудными. Катя, после учебы и подработок, возвращалась уставшей. Они ужинали в тишине, а затем Катя уходила в свою часть комнаты, стараясь не мешать деду. Михаил Сергеевич ложился спать, но сон не шел. Он слушал шум улицы за окном, шорохи в квартире и чувствовал себя невероятно одиноким. Он вспоминал свою просторную квартиру, где он мог сидеть в тишине, читать, предаваться воспоминаниям. Теперь такой возможности у него не было. Он скучал по своей жене, Елене. Ему казалось, что если бы она была жива, то такого бы никогда не случилось. Она бы не позволила Алексею так поступить. Ее отсутствие ощущалось еще острее в этих новых, непривычных стенах. Дни тянулись медленно, монотонно. Михаил Сергеевич старался не жаловаться, не обременять Катю своими переживаниями. Он делал вид, что все хорошо, но внутренне он угасал. Его энергия, его жизненная сила покидали его. Он чувствовал, как постепенно теряет себя, превращаясь в тень прежнего человека. Катя видела это, но не знала, как помочь. Она чувствовала себя беспомощной, наблюдая за тем, как ее любимый дедушка увядает на ее глазах.
После переезда Алексея в другой город связь с ним, и без того некрепкая, окончательно оборвалась. Михаил Сергеевич пытался звонить сыну, но тот либо не брал трубку, либо отвечал коротко, ссылаясь на занятость, на новые дела, на то, что он постоянно в дороге. Голос его звучал отстраненно, почти равнодушно. Марина ни разу не позвонила Михаилу Сергеевичу, словно его существование для нее просто перестало быть актуальным. «Отец, я тебе сам перезвоню, как только будет время», — говорил Алексей, и эти слова звучали как обещание, которое никогда не будет выполнено. Проходили недели, потом месяцы. Звонков становилось все меньше, а потом они прекратились совсем. Михаил Сергеевич ждал. Он сидел у телефона, прислушивался к каждому звонку, надеясь, что это Алексей. Но телефон молчал. Катя пыталась звонить отцу, но и она сталкивалась с тем же холодным отчуждением. «Пап, ты совсем не звонишь дедушке», — говорила Катя. «Он очень скучает. Ему тяжело». «Катя, у меня сейчас столько дел», — отвечал Алексей. «Я же работаю. Не могу же я постоянно на телефоне висеть. Передай ему привет. И скажи, что я его люблю». Но эти слова звучали фальшиво, неискренне. Михаил Сергеевич чувствовал себя брошенным, забытым. Его сын, ради которого он пожертвовал своим домом, теперь просто исчез из его жизни. Это было тяжелее, чем сама потеря квартиры. Это было предательство, которое ранило до глубины души. Он не мог понять, как человек, которого он воспитывал, которому давал все, что мог так легко от него отказаться. Он часто сидел у окна, глядя на городскую суету, и вспоминал свое детство, свою молодость, свою семью. Ему было больно осознавать, что он остался один. Катя была рядом, но она была молода, у нее была своя жизнь, своя учеба, свои друзья. Он не хотел быть для нее постоянным бременем. Иногда к нему приходили воспоминания о Елене. Он говорил с ее фотографией, рассказывал ей о том, что случилось. «Леночка, как же так? Как наш сын мог так поступить? Ты бы не позволила, правда?» В такие моменты он чувствовал себя особенно уязвимым, но ее молчание было ответом, от которого становилось еще горше. Обреченное ожидание звонка от сына стало частью его повседневности, отравляя каждый день горечью и разочарованием. Катя, видя страдания деда, чувствовала себя все более и более виноватой и беспомощной. Она понимала, что отец обманул их обоих, использовал их чувства для достижения своих целей. Она видела, как Михаил Сергеевич угасает на ее глазах, как он теряет интерес к жизни, как его глаза наполняются тоской. Она старалась делать для него все, что могла. После университета она бежала домой, чтобы приготовить ему обед, поговорить с ним, хотя ей самой было очень тяжело. Она работала по вечерам, чтобы заработать хоть немного денег, чтобы покупать дедушке лекарства, вкусную еду. Она отказалась от встреч с друзьями, от своих увлечений, полностью посвятив себя заботе о деде. «Дедушка, давай посмотрим твой любимый фильм», — предлагала Катя, пытаясь отвлечь его. «Или почитаем вслух». Михаил Сергеевич вяло кивал, но часто его мысли были далеко. Он мог сидеть, уставившись в одну точку, и Катя понимала, что он погружен в свои воспоминания, в свою боль. Однажды Катя увидела, как Михаил Сергеевич рассматривает старую фотографию своей квартиры. В его глазах стояли слезы. «Дедушка, ты скучаешь по своему дому?» — тихо спросила она. Михаил Сергеевич кивнул. «Очень, Катюша. Очень скучаю. Там была вся моя жизнь. Все мои воспоминания. А здесь все чужое». Катя не могла больше этого выносить. Она решила, что должна что-то сделать. Она попыталась снова дозвониться до отца, но безуспешно. Тогда она написала ему длинное, эмоциональное письмо, в котором рассказала о страданиях деда, о его состоянии, о том, как несправедливо он с ним поступил. Она умоляла его одуматься,
помочь отцу, наладить с ним связь. Ответа не последовало. Алексей, казалось, полностью отрезал себя от их жизни, словно их не существовало. Катя чувствовала ярость и разочарование. Она поняла, что не может больше ждать помощи от отца. Она была одна, и ей нужно было найти выход из этой ситуации. Она начала искать варианты, как помочь дедушке. Она думала о том, чтобы найти ему другую квартиру, пусть небольшую, но свою, где он мог бы почувствовать себя дома. Но ее студенческих заработков было недостаточно. Она чувствовала себя в ловушке, но не сдавалась. Катя была единственной опорой Михаила Сергеевича, его последней надеждой. Состояние Михаила Сергеевича ухудшалось. Он стал меньше есть, хуже спать. Дни сливались в один бесконечный поток тоски и одиночества. Катя все чаще замечала, что дедушка теряет интерес к привычным вещам, к новостям, к разговорам. Он просто существовал. Однажды Катя уговорила его выйти на прогулку. Они сидели на скамейке в парке, наблюдая за прохожими. Михаил Сергеевич был задумчив. Вдруг Катя заметила, что он напрягся. Он смотрел в сторону аллеи. Там, в нескольких метрах от них, прогуливались Алексей и Марина. Они были в другом городе, но, видимо, приехали по делам. Марина была одета в дорогое пальто, Алексей выглядел посвежевшим. Они смеялись, держась за руки. Они выглядели счастливыми, беззаботными, словно не было никакой вины, никакого брошенного отца. Михаил Сергеевич вздрогнул, словно его ударили током. Он быстро отвернулся, пряча лицо. Катя почувствовала, как дедушка дрожит. Она поняла, что он их увидел. «Дедушка!» — тихо прошептала Катя. Михаил Сергеевич покачал головой. «Ничего, Катюша. Ничего. Пойдем домой». Голос его был глухим, полным боли. Они быстро пошли в сторону дома. По дороге Михаил Сергеевич ни слова не сказал. Он был бледен, его глаза были пустыми. Катя чувствовала, как сильно ему больно. Эта случайная встреча, эта демонстрация счастья и беззаботности сына оказалась последней каплей. Дома Михаил Сергеевич молча лег в кровать и отвернулся к стене. Он не хотел есть, не хотел разговаривать. Всю ночь Катя слышала его всхлипывания. Он плакал, как ребенок. Он плакал о своем доме, о своей жене, о своем сыне, который предал его. Он плакал о своей потерянной жизни. Катя сидела рядом с ним, гладила его по голове, но не знала, что сказать, как его утешить. Эта ночь стала для нее переломным моментом. Она поняла, что больше не может ждать. Она должна действовать. Она должна вернуть дедушке его дом или хотя бы частичку прежней жизни. Она чувствовала, как внутри нее нарастает решимость. Ярость к отцу смешалась с безграничной любовью к деду. На следующий день Катя, решительно настроенная, начала действовать. Она не знала, с чего начать, но была полна решимости. Первым делом она решила обратиться к юристам. Ей нужен был совет, профессиональная помощь. Она начала обзванивать знакомых, искать в интернете, спрашивать у преподавателей в университете. Ей нужен был честный, опытный адвокат, который смог бы разобраться в этой сложной ситуации. Ей повезло. Одна из ее знакомых порекомендовала ей молодого, но уже зарекомендовавшего себя юриста по имени Максим. Он специализировался на жилищных спорах и семейном праве. Катя договорилась о встрече. Когда она пришла в офис Максима, то была немного растеряна. Он был молод, но его взгляд был серьезным и проницательным. Катя, нервничая, рассказала ему всю историю. О квартире дедушки, о завещании, о том, как Алексей и Марина заставили его переехать. Она показала ему все документы, которые смогла найти, копии договоров, выписки из реестра, счета. Максим внимательно слушал, задавал уточняющие вопросы, делал пометки в блокноте.
Когда Катя закончила, он долго молчал. «Ситуация непростая, Катя», — сказал Максим. «Особенно учитывая, что ваш дедушка подписал все документы добровольно. Но мы можем попробовать. Есть несколько зацепок. Например, если доказать, что его действия были совершены под давлением или что он не полностью осознавал последствия». Катя почувствовала проблеск надежды. «Значит, есть шанс?» «Шанс есть всегда», — ответил Максим. «Но это будет долгий и трудный процесс. И потребует времени и ресурсов. Вы готовы к этому?» «Я готова на все ради дедушки», — решительно ответила Катя. Максим кивнул. «Хорошо. Тогда давайте начнем. Мне нужно изучить все документы более детально, собрать показания. Мы будем бороться». Катя вышла из офиса Максима с чувством облегчения. Впервые за долгое время она почувствовала, что не одна. У нее появился союзник, человек, который готов был ей помочь. Она понимала, что путь будет трудным, но она была готова к борьбе. Ради дедушки, ради справедливости. Судебное разбирательство началось. Это был долгий и изнурительный процесс, который требовал от Михаила Сергеевича и Кати огромных моральных и физических сил. Заседания суда, допросы, показания — все это было очень тяжело для Михаила Сергеевича. Он был слаб, и каждый раз, когда ему приходилось говорить о своей боли, о предательстве сына, его голос дрожал, а в глазах появлялись слезы. Максим, адвокат, был настоящим профессионалом. Он вел дело с невероятной настойчивостью, дотошно изучая каждый документ, каждую деталь. Он доказывал, что Михаил Сергеевич был введен в заблуждение, что его подтолкнули к принятию решения под давлением, что его интересы были нарушены. Он вызывал свидетелей, собирал доказательства, строил свою защиту шаг за шагом. Алексей и Марина тоже присутствовали на заседаниях. Они выглядели раздраженными и высокомерными. Марина постоянно что-то шептала Алексею, бросала на Михаила Сергеевича презрительные взгляды. Алексей же старался не смотреть отцу в глаза, его лицо было непроницаемым. Он отрицал все обвинения, говорил, что отец сам захотел, что все было по его воле. Катя сидела рядом с дедушкой, поддерживала его, держала за руку. Она видела, как тяжело ему дается каждый час в зале суда. Ее сердце разрывалось от боли и сострадания. Она чувствовала ярость по отношению к отцу и Марине, но старалась сдерживаться. На одном из заседаний, когда Михаилу Сергеевичу стало плохо, судья объявил перерыв. Катя подбежала к дедушке, напоила его водой. В этот момент Максим подошел к Алексею и Марине. «Вы понимаете, что вы делаете?» Тихо, но с нескрываемым возмущением сказал Максим. «Вы видите, как страдает ваш отец. Неужели вам не стыдно?» Марина фыркнула. «Мы ничего плохого не сделали. Все по закону». «По закону, может быть. Но по совести?» — ответил Максим. «Запомните, за все в жизни приходится платить». Эти слова, казалось, не произвели на Алексея и Марину никакого впечатления. Они лишь отмахнулись от Максима и отошли в сторону. Разбирательство затягивалось. Казалось, конца этому не будет. Но Катя не сдавалась. Она была готова идти до конца, бороться за справедливость, за своего дедушку. Она понимала, что это не просто судебный процесс, это битва за честь, за достоинство, за то, чтобы ее дедушка смог обрести хоть какое-то спокойствие в последние годы своей жизни. После долгих месяцев судебных тяжб, наконец, был вынесен приговор. Суд, учитывая все доказательства, показания свидетелей и состояние Михаила Сергеевича, принял решение, что сделка с квартирой была заключена под давлением. Суд постановил, что квартира должна быть возвращена Михаилу Сергеевичу. Эта новость стала для Михаила Сергеевича лучом света в темном царстве. Он заплакал от счастья, обнял Катю и Максима.
Это была победа, которая дала ему силы жить дальше. Алексей и Марина были в ярости. Они пытались обжаловать решение, но безуспешно. Они потеряли все. Марина бросила Алексея, обвинив его во всех неудачах. Алексей остался один, с долгами и без работы. Михаил Сергеевич вернулся в свою квартиру. Она была пуста, но он чувствовал, как стены снова наполняются его воспоминаниями, его душой. Катя помогала ему обставлять квартиру, приносила новые вещи, старые фотографии. Она была рядом, всегда. Его здоровье потихоньку стало восстанавливаться. Он снова начал гулять, читать, встречаться с друзьями. Он был благодарен Кате за все, что она для него сделала. Она стала для него не просто внучкой, а настоящей дочерью, его спасительницей. Он часто сравнивал ее с Еленой, находя в ней ту же доброту, ту же заботу. Алексей, оставшись в одиночестве, наконец осознал всю глубину своей ошибки. Он потерял все – жену, деньги, но самое главное – отца и дочь. Он пытался связаться с Михаилом Сергеевичем, но тот не брал трубку. Катя, видя раскаяние отца, решила дать ему шанс. Она встретилась с ним. «Папа, дедушка очень страдал», — сказала Катя. «И я тоже. Ты нас очень обидел». Алексей плакал. «Я знаю, Катя. Я был слеп. Я был неправ. Прости меня. Я готов на все, чтобы все исправить». Катя рассказала Михаилу Сергеевичу о разговоре с Алексеем. Михаил Сергеевич долго думал. Боль еще не ушла, но он понимал, что жизнь слишком коротка, чтобы жить в обидах. Он всегда учил прощению. Однажды Алексей приехал к отцу. Он стоял на пороге, сломленный, с потухшими глазами. «Отец, прости меня», — сказал Алексей, опускаясь на колени. «Я был дураком. Я предал тебя. Я не заслуживаю твоего прощения». Михаил Сергеевич смотрел на сына. Он видел его искреннее раскаяние. Он вспомнил, как когда-то маленький Алексей сидел у него на коленях, как они вместе смеялись. Любовь к сыну, которая всегда жила в его сердце, взяла верх над обидой. Он поднял Алексея. «Встань, сын. Я прощаю тебя. Но помни, семья — это самое главное. И ее нужно беречь». Это было начало долгого пути к восстановлению. Отношения между отцом и сыном, и между Алексеем и Катей стали налаживаться. Они были уже не такими, как прежде, но были. Михаил Сергеевич обрел покой и счастье в своем доме, рядом с любящей внучкой и сыном, который, наконец, понял свои ошибки. Он снова чувствовал себя частью семьи, чувствовал себя дома. Возвращение Михаила Сергеевича в родную квартиру было подобно возвращению моряка после долгого плавания. Стены, некогда опустевшие и чужие, теперь вновь обретали знакомый уют, наполняясь ароматом старых книг и теплых воспоминаний. Катя, его верная спутница, не оставляла его ни на минуту. Она помогла расставить мебель, разложить книги, повесить фотографии. С каждым новым предметом, находившим свое место, в душе Михаила Сергеевича словно что-то оттаивало. Отношения с Алексеем оставались на тонком льду. Михаил Сергеевич простил сына, но глубокая рана от предательства не затянулась мгновенно. Алексей часто приезжал, помогал по дому, старался быть внимательным. Он привозил продукты, убирал снег со двора, чинил сантехнику. В его движениях чувствовалась неловкость, а в глазах немой вопрос о прощении. Михаил Сергеевич видел его старания, но не мог заставить себя полностью расслабиться в его присутствии. Он отвечал на вопросы, принимал помощь, но разговоры между ними оставались поверхностными, не касаясь глубинных переживаний. Однажды, когда Катя была у дедушки, приехал Алексей. Он привез свежие фрукты и овощи, выращенные на своем новом участке. Втроем они сидели на кухне, пили чай. Молчание было густым, почти осязаемым.
Катя пыталась разрядить обстановку, рассказывая о своих успехах в учебе, о планах на будущее. «Дедушка, папа, а помните, как мы в детстве ездили на рыбалку?» Вдруг спросила Катя, пытаясь найти общую тему. И папа всегда ловил самую большую рыбу. Михаил Сергеевич улыбнулся, вспоминая те времена. «Да, было дело. Ты, Алексей, всегда был везучим». Алексей кивнул, его губы тронула легкая улыбка. «Да, отец. А ты меня учил узелки вязать. И как правильно наживку насаживать». На мгновение, словно тонкий лучик солнца, пробился сквозь тучи, между ними возникла связь. Они вспоминали старые истории, делились воспоминаниями о Елене, о совместных походах, о первых успехах Алексея. Эти редкие моменты общего прошлого были целительными, словно бальзам для израненных душ. Они говорили не о боли, не о предательстве, а о том, что их объединяло, о тепле семьи, которая, несмотря ни на что, продолжала жить. Михаил Сергеевич чувствовал, как обида понемногу уходит, уступая место ностальгии и тихому, пока еще робкому, прощению. Он понял, что путь к полному примирению будет долгим, но он был готов пройти его. Время шло. Михаил Сергеевич постепенно возвращался к привычной жизни. Его дни снова наполнились ритуалами: утренняя зарядка, газета, прогулка. Он снова читал книги, которые когда-то пришлось запаковать в коробке. Он чувствовал, как к нему возвращается жизненная энергия, словно весенние соки, пробуждающие природу после долгой зимы. Его дом снова стал его крепостью, но теперь с еще более глубоким смыслом. Он не просто хранил воспоминания, он стал символом его стойкости, его способности пережить трудности и простить. Он понял, что истинная сила не в том, чтобы не падать, а в том, чтобы вставать после каждого падения. Катя продолжала быть его светом. Она закончила университет, нашла хорошую работу, но никогда не забывала о дедушке. Она регулярно приезжала, помогала, делилась своими успехами и планами. Михаил Сергеевич гордился ею. Он видел в ней силу и мудрость, которые, возможно, сам передал ей. Отношения с Алексеем, хоть и медленно, но прогрессировали. Больше не было неловкого молчания. Они могли спокойно поговорить о повседневных делах, о здоровье, о планах. Алексей стал более открытым, более чутким. Он часто привозил Михаилу Сергеевичу своих внуков, детей от первого брака, с которыми он давно не виделся. Михаил Сергеевич радовался их появлению, их детскому смеху. Он рассказывал им истории из своей жизни, о войне, о своей молодости, о своей жене. Он делился своей мудростью, своими знаниями. Он больше не держал зла на Алексея. Он понял, что каждый человек ошибается. И что прощение — это не слабость, а сила, которая позволяет двигаться дальше, не обременяя себя грузом обид. Он видел, что Алексей искренне раскаивается, и это было для него самым важным. Иногда, сидя в своем кресле у окна, Михаил Сергеевич смотрел на город. Он видел, как меняется мир вокруг, как строятся новые дома, как меняются лица людей. Но внутри него царил покой. Он был благодарен за каждый прожитый день, за каждую встречу, за каждую улыбку. Он знал, что его жизнь, хоть и была полна испытаний, была прожита не зря. Он обрел новый смысл, новую мудрость. Его сердце, израненное болью, теперь было наполнено любовью и благодарностью. Он, отставной военный, выиграл свою последнюю битву, битву за свое сердце и за свою семью. Вечерело. Оранжевые лучи заходящего солнца проникали сквозь окно, окрашивая комнату в теплые, золотистые тона. Михаил Сергеевич сидел в своем любимом кресле, поглаживая корешок старой книги. На столе рядом с ним стояла чашка ароматного чая, а в воздухе витал едва уловимый запах корицы. Это был один из тех тихих вечеров,
когда время словно замедляет свой бег, позволяя окунуться в приятные воспоминания и безмятежное созерцание. Сегодня к нему должна была приехать Катя. Она обещала привезти новые фотографии из поездки и рассказать о своих последних проектах на работе. Михаил Сергеевич всегда с нетерпением ждал ее визитов. Ее энергия, ее энтузиазм, ее живой интерес ко всему новому наполняли его мир светом. Он любил слушать ее рассказы, чувствуя себя причастным к ее молодой, стремительной жизни. Дверной звонок раздался резко, прерывая его размышления. Это была Катя, сияющая и полная новостей. Она крепко обняла дедушку, ее объятия были такими же теплыми и крепкими, как когда-то объятия Елены. Они прошли на кухню, где Катя тут же начала доставать из сумки свои трофеи: пакет с вкусными булочками из любимой кондитерской дедушки и увесистую папку с фотографиями. «Дедушка, смотри, что я принесла!» — воскликнула Катя, раскладывая на столе свежие, яркие снимки. На них были запечатлены величественные горы, синие озера и улыбающиеся лица людей. «Это мой новый проект, мы работаем над ним с командой. И это такая невероятная возможность». Михаил Сергеевич внимательно рассматривал фотографии, слушая Катю. Он видел, как горят ее глаза, как она увлечена своим делом. Он был счастлив, видя ее такой. Он знал, что она найдет свое место в этом мире, и что ее будущее будет ярким. «Дедушка, а знаешь что?» — вдруг сказала Катя, понизив голос. «Папа попросил у меня прощения. И он сказал, что хочет приехать к тебе на следующей неделе. Он сказал, что очень скучает». Михаил Сергеевич кивнул. Он не удивился. Он чувствовал, что Алексей постепенно возвращается. «Хорошо, Катюша. Пусть приезжает. Мы поговорим». В его голосе не было ни горечи, ни осуждения. Только спокойствие и принятие. Он понял, что прощение — это не однократный акт, а долгий, непрерывный процесс. Они еще долго сидели на кухне, разговаривая обо всем на свете. Катя делилась своими мечтами, Михаил Сергеевич — своей мудростью. В воздухе витало ощущение покоя и гармонии. Он чувствовал себя окруженным заботой и любовью. Он знал, что его крепость, его дом вновь наполнился жизнью, а его сердце — надеждой на новые горизонты. И это было самым ценным, что могло быть у человека на склоне лет.